Здравствуйте, дорогие подписчики и гости моего канала. Есть такая загадка. Какое растение надо выкопать, высушить и сжечь? Сегодня поговорим о пырее ползучем. И действительно, от пыреи очень сложно избавиться. Даже если пырей выкопать и высушить, он все равно через какое-то время прорастет. Но пырей не только злостный сорняк, но и лекарственное растение, которое применяется в народной медицине. В основном применяют корневища. Корневища обладают обволакивающим, мочегонным действием, действуют как мягкое слабительное, а также обладают отхаркивающим, патагонным, противовоспалительным действием, как болеутоляющие. При хроническом кашле и бронхите применяется. Даже лечит туберкулез. Обладает мягким желчегонным действием. Снижает холестерин, сахар и давление. А также очищает кровь. В виде отвара пырей применяют при воспалении мочевого пузыря, почечно-каменной болезни, при цистите, подагре, при ревматизме. А также лечит кожные сыпи всякие. Способствует улучшению аппетита, восстанавливает силы, нормализует работу нервной системы. Также применяется при онкозаболеваниях, при остеохондрозе, артритах. Применяют настои, отвары, сок корней и листвы. В пырее очень много глютена, поэтому осторожно будьте, у кого аллергии на глютен. А также есть противопоказания при гипотонии, обострении язвенной болезни желудка, остром панкреатите и других заболеваниях. Обязательно проконсультируйтесь с врачом. Собирать пырей надо в сухую погоду, вдали от города, от дорог и подальше от промышленных предприятий. Вот сколько корневищ выкопали мы на своем огороде в деревне. Избавиться от корневищ от этих можно только многократной перекопкой вилами. Ни в коем случае не лопатой, потому что если вы будете лопатой резать, вы будете только размножать. Каждый кусочек, каждая почка взойдет новым ростком. Выкопанные корневища очень хорошо промываем в нескольких водах, хорошенько просушиваем и затем можно измельчать. Какие-то части убираем, лишние, сухие, ненужные, а остальные корневища измельчаем. Можно ножом порезать, можно ножницами, а можно просто поломать. При болях в суставах, при подагре в качестве слабительного, отхаркивающего и мочегонного средства готовят отвар и применяют внутрь. Для этого надо 1 столовую ложку сухого корня залить 1 стаканом кипятка, держать на медленном огне от 4 до 8 минут под крышкой. Затем обернуть кастрюлю полотенцем и выдержать 1 час. Процедить и принимать по 1-2 столовых ложки 3 раза в день. Желаю всем крепкого здоровья. А вы не забудьте поставить лайк этому видео. Вам не сложно, а мне приятно. Кто не подписан, подписывайтесь и жмите на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Всего самого доброго. До встречи.